Кашель – защитный механизм, работа которого направлена на очистку дыхательных путей от раздражителей. Он также выступает в роли симптома, сигнализируя о болезнях органов дыхания. По характеру кашель бывает острый и хронический, лающий и глухой, отрывистый и приступообразный. Однако наиболее часто пациенты интересуют разницу между сухим и влажным. Здесь все дело в мокроте, патологической бронхиальной слизи. В процессе влажного кашля наблюдается ее выделение, обычно после 2-3 кашлевых толчков, другими словами отхаркивание. Бывают исключения, когда слизь слишком вязкая и густая. Сам влажный кашель глубокий, грудной, средней громкости. Сухой кашель не сопровождается мокротой или ему сопутствует малое количество бронхиального секрета. Это болезненный и изматывающий симптом, который часто приводит к осиплости голоса. Сухой кашель провоцирует аллергены, заболевания внутренних органов, пыль и другие факторы. Важно уточнить, что на первом этапе ОРЗ может возникнуть сухой кашель, который далее преобразуется во влажный. Чтобы не ошибиться в определении, рекомендуется обратиться к врачу.